Казаковцева Мария, 8 класс, Выльгарская общеобразовательная школа номер 2. Сирень. Меня убивают тоскливые будни, меня добивает безрадостный день. И так, что бывает порой мигрень. Лишь запах душистый доносит сирень, что лучиком солнца пронзает печаль. Но радости мало, придет и февраль. И он беспощадно казнит все цветы и вырвет из сердца сирени плоды. Малюток он грозно руками зажал и холодом в душу сквозь пальцы вонзал. И каждый из них свой терял лепесток, надеясь, летом проглянет росток. И дети кричали морозу сквозь страх, звали оставить сиренин здесь прах. Пусть летом она расцветет на поляне, пусть ей любуются снова сельчане. Но грозный февраль слишком жесток, он отнял последний цветочный росток, он выпил последний жизни глоток. И я, наблюдая за сумрачной тенью, хотела помочь малышам из сирени, хотела ударить я грозный февраль, собрать их малюток, умчаться в ту даль. Но я лишь могла наблюдать из окна, как грозный февраль мне прошепчет: пора. И медленно, тихо, следы заметав, покинет поляну, забрав даже прах. Я эту историю вам рассказала. Надеюсь, не сильно я вас держала. Сирень украшала мою серозней, и я никогда не забуду о ней. Забыть не удастся о тех малышах, что бросились яро в защиту сквозь страх. Они, ангелочки, на небе сопят. Сирень их качает, баюкает в такт. А грозный февраль на свободе гуляет, все так же морозом цветам угрожает. Кто знает, быть может, я встречу его и снова возьму в свои руки перо. Я снова по строчкам все разложу и эту историю вам расскажу.